тюрьмы. Я такое замутил, поверь мне, тебе стоит об этом узнать. Шныра, послушай. Тебе нужны близнецы, да? Хочешь подобраться к ним близко-близко? Что ж, я знаю, как это сделать. Если б все было как всегда, я бы просто привел тебя к близнецам. Но сейчас мы с ними не на одной волне, так сказать. Я им сказал, что они косячат. Ну, и они и психанули. Знаешь, как это... Ну, это не важно. Куда важнее, что близнецы теперь скачут вокруг этого Фрэнка, будто он их лучший друг. Даже сделали его надзирателем в тюрьме. Ну ты прикинь. Знают ведь, что мы с ним не ладим. Он же конченый мудак. Думаю, я нравлюсь Лу. И она хочет, чтобы я ревновал. Иначе зачем им вообще общаться с этим говнюком? Короче, первая часть плана. Тебе нужно убить Фрэнка. И вот как мы поступим. Он ведь надзиратель в тюрьме, да? Так вот, я отведу тебя туда. Типа, я взял тебя в плен. А ты разыщешь там Фрэнка и грохнешь его. Убьешь мудилу! Подробности расскажу по дороге. Доверься мне, дело верное. Спрячь тут свое добро. Пленникам пушки не положены. Затем полезай в грузовик, я тебя отвезу. Гребаный Фрэнк. А, оранжевый тебе идет. Ладно, запрыгивай. Поехали. Наверное, хочешь знать, как смерть Фрэнка приблизит тебя к близнецам, да? Скоро будут гонки на выживание. Победителя приглашают на понтовую вечеринку, на которой собираются главари рейдеров. Победи в гонке и получишь доступ прямиком в личное пространство близнецов. Штука в том, что участники гонки уже подобраны. Придется освободить для тебя место. И представь себе, Фрэнк один из участников. Да-да, видишь, мой план гениален. Убьешь Фрэнка и бах! Внезапно на гонке освободилось место. И так вышло, что я знаю этого парня, который знает детку, которая... Ну, в общем, я помогу тебе занять это место. Но сперва избавься от Фрэнка. Ох, подозреваю, без оружия тебе придется импровизировать, чтобы убить этого урода. Но я в тебя верю, ты справишься. Засранец! Ты прикинь, засранец на своем мусоровозе! Надеюсь, ты привез что-нибудь ценное, засранец. Ценное, как наше время.
Че тебе надо, засранец? О, я тоже рад тебя видеть. У меня тут пленник, что скажешь? А, головой за него отвечаешь, понял? Веди сюда. Береги. Тебя, шныра, не подохни. Им языки, мы ничего не узнаем. Ничего, они не последние, не слушаешь. Эти уроды что-то дали кроличку, и я хочу знать, что. Я тоже. Но чтобы получить ответы, нужно задавать вопросы. Да и я этим займусь. Я знаю, что делаю. Не хочу мешать. Мы заняты. Знаю, да, но тут пришел кое-кто важный. Насколько важный? Вам стоит это услышать. Вот видишь? Все под контролем. Я этим займусь. А ты чего стоишь? Так, на сегодня хватит. Все марш во двор, и чтоб без глупостей. Тебя тоже касается, Вафелька. Боже, как все болит. Главное, чтобы они не поняли, что мне это все не по силам. Я наконец-то починила тачку. И только выехала на дорогу, меня схватили. Машину забрали, а я с тех пор торчу здесь. Еще немного. Еще пару дней. И я снова попытаюсь сбежать.
черта тут творится? Что за звук? Я вас ни хрена не вижу!
Кто это? Прослушала. Что это было? Что там за херня? Эта песня добавляет движухи.
Что за звуки? Охренеть, Шныра! Ты как черная кошка в темной комнате! Я знал, что ты справишься! Ты просто ворвался туда, как нежданчик, и дал тебе на все, что нужно! Теперь осталось посмотреть, насколько ты крутой. Лезь в грузовик. И погнали отсюда к такой-то матери. Охренеть, Шныра! Ты как черная кошка в темной комнате. Я знал, что ты справишься. Ворвался туда как нежданчик и добыл для нас все, что нужно. Теперь осталось посмотреть, насколько ты круто водишь. А ведь все могло быть иначе. Если бы близнецы одумались, не пришлось бы убивать Фрэнка. Он был еще тем мудаком, туда и мой дорог. Что-то слышал.
представляешь, как я ждал смерти Фрэнка. Спасибо. Неужели этот дебил правда думал, что ему место на гонках? Я должен быть на гонке. Я должен владеть гонкой. Я знаю о тачках больше любого из них. Да я как-то собрал болид из кухонной раковины. Короче, место в гонке теперь твое. Так ты сможешь подобраться вплотную к Микки и Лу. Осталось достать тебе более-менее приличную тачку, и дело в шляпе. Слушай, нас не должны видеть вместе, так что давай, топай отсюда. Не боись. Скоро я с тобой свяжусь. Блинский блин! Come on.